сложная и непонятная, узнаваемая, но загадочная, старинная и чужая, но в то же время исключительно русская тема колокольного творчества до сих пор не раскрыта на психологическом уровне. Имеется понимание, что все это принадлежит церковным делам, а значит, скучновато, несовременно и живет в параллельном мире, в замкнутом искусственном гетто, где только песнопения нудные, слова непонятные, молитвы недействующие, люди заморенные, несчастные, проповеди скучные, ненадоедливые, да, священники во многом необразованные и какие-то жадные. Нету просвещения, нету общения и много мифологии, фантазмов и путаницы. Ищут Бога, потому что есть проблемы. Идут в храмы, но встречают культ и книжку. Читая книжку, задаются еще большими вопросами. Приходят за ответами и натыкаются на исповеди и таинства. Погружаясь в эту атмосферу, принуждается к послушливости и смиренности, ссорятся с себе подобными и приносят в свой дом суррогаты духовных знаний. Мучаются несправедливостями церковного быта, перестают посещать храмовые службы, утомленные церковной эстетикой, засилием иконографического давления на душу. После чего заходят в интернет и долго лежат на диване с изумленными глазами. Оказывается, все вообще не так. Ах, какой же я был простак, если даже не дурак. Повезло, если нашел преданных друзей. Но в целом ты понимаешь, что попал в какой-то музей. И тогда вдруг обретаешь надежду, что если куда-то поедешь в былые святые места, то там обязательно обретешь жизнь без конца, восполнишь пробелы премудрости. Если будешь ко всему лоялен и не наделаешь глупостей, как, например, женитьба на юбочке с крестиком в сумочке, то сможешь приблизиться к папскому кругу. И если не смог ты увидеть свой грех, то с ними ты быстро прозреешь, все страсти постигнешь за год без помех. И дальше дорога крестами отмечена, и каяться нечем, и делать тоже нечего. Вот тут наступает желанный антракт. Можно позволить себе творческий акт. А что если стать простым звонарем? Ведь там наверху мы тоже песню поем. И там наверху нет нужды притворяться, нет причины сгибаться и падать на коврик, лобик крестя. Там колокольная песня проста. И выучить эти движения смогу я за год или два без сомнения. Зато сколько зайцев убью одним махом. Во-первых, я стану как бы монахом. Я буду один, и вокруг никого. И колокол песню поет про него. А во-вторых, я заработаю статус, престиж. Глядишь, меня люди услышат и будут бабульки стоять у крыльца и слушать меня, звонаря удальца, и думать про светлую чистую Русь. Боюсь я, однако, что думы все эти мне только во вред. Бабуле мне нужен музыкант-искусствовед.
И батюшка может нафыркать на них, и звон громогласный не нравится им. А кто же еще, как не наши бабули в церквах, покажут вам крепкие дули? Уж нынче и чай не дают, и конфетки баранки уже не несут. Все тщетно. А главное, в-третьих, я стану свободен. Неважно, что толпам народа я не угоден, мне мнения серой платочной толпы не нужны. Они как видение осенней листвы. Они вроде есть, и их вроде нет. Мне главное таинство звука стяжать и радость в себя от нее перенять. What do you hope to find? Что ты хочешь найти? Вопрос органичный, ответ на него всегда не публичный. У каждого есть сомнения в Боге. Пока идешь по дороге и смотришь на чистую голубую Русь, то можешь себе говорить «не боюсь». Как только зайдешь в трактир хлебосольный, с желанием вникнуть в процесс богомольный, как только увидишь стопки бумаг, на них имена написаны так и сяк, то краешком уха вникаешь в процесс моления. Тут стоит заметить сомнительный странный процесс. Наш мозг начинает витать в облаках и активировать романтическое воображение. Зачем я стою и вникаю во все имена? Что польза о том, что пустые эти слова? Мы на бока с глоткой стучим и представляем себе, что он им что-то простит. Невольно совершившийся акт умиления или сознательный выбор падения на дно человеческой немощи. В любом случае, наше родение за судьбы этих неведомых нам людей похоже на цирк, на глумление пред здравым смыслом. Оставьте, не стоит все ваши догадки про волю небес, про Христос воскрес останутся с вами. Не можете вы ничего показать и в здравом уме доказать, что чтение слов имен однотипных есть повеление, просьба вашего Бога. Вот он звонит с небес. Да-да. Yes. Приду скоро. Окей. Веление неба есть просто типичное треба. Вы скажете, люди хотят, они заплатили. Мы жертву приняли, слова на листок записали, потом мы с кадилом у столика встали, быстренько требу погнали. Минут так 20 стояли, бубня и шурша читали и, в общем, не оплошали. Сознание клиента не фиксирует церковного момента, он туп и негоден к оценке обрядовой моды. В традиции он не вникает, всему немирскому он доверяет и совесть свою таким незатейливым актом почти утешает. В зазоры игры исторической не вникает. А если поспорить придется, то быстро сникает его ум. И если взаймы даете тем, от которых надеетесь получить обратно, какая вам за то благодарность? Ого, это ж надо, завопила бездарность. Всякому просящему у тебя давай.
и от взявшего твое не требуй назад. Ого, это ж надо, так быстренько станешь голенькой птичкой. Повесишь на шею табличку «Я Бога искал» и все всем раздал. Потом можно вспомнить про бревно в своем глазе, забыть про сучки и в бешеном религиозном экстазе распиливать его бревно, не зная того факта, что оно, это бревно опоры с рождения тебе дано.